приехали, значит, в гости к подружке. Из них любят антиквариат, всякое старое, и увидели вдруг они вот эту коробку с самым старым стеклом. Давай в ней рыться, и говорят: Януся, да у тебя же тут такая красота, смотрите, какие тут интересные вещи они нашли. Оно, конечно, такое все грязное. Это сказали, что это хрусталь. Ну, не знаю, не разбираюсь. Это сейчас вот такие вот модные, возьму их, помою, как вазу буду использовать у себя. Внутри вот такие кувшины, смотрите, какие класснючие. Прям такой модный сейчас этот стайл. Нету здесь этих вот марочек, да, которые должны быть, чтобы понять, что это и кто это. Но вот такие вот, смотрите, какие классные кувшины у меня. Теперь у меня появятся мои такие деревенские разные вазочки.